Чей это бокал? Горбана. Я же все равно бы был. Вот Я не знаю, кому давать. Вы можете находиться на обыске. А вы там кто такой? А я представитель. представитель. Ну и хорошо. Да, да, ну представляете. Вы бокалы здесь или Да, да, да. Я не требую ничего незаконного. Как положено, пожалуйста, напишите. Мы все сделаем. сделайте, ну вы же ранее сделали. Все будет по закону. Вот, пожалуйста. Вот такого вот. А что вы говорите? Да. Да? Вообще заявление на да. меня. Ну, пишем. Да. Ну, давайте не будем. Ну, если здесь, то... Писати кількість, скільки грошей, які знаходяться да. в коробці. Що це таке? Скільки конвертів? Скільки конвертів, так. Да. Да. Поняті тут для Сколько чого? Скільки патронів в кожному магазині? Ну... — Яка марка патронів? Серія що це таке? Так має бути. Иначе я звоню в Генеральную прокуратуру, сейчас зараз не, будет Нет, посмотреть все вначале. А нет. нет, давайте нет. Вот, да. по Да, как положено. дальше. Я адвокат. Сейчас началась опись того, что содержание багажника. От щось, я прямо... А я согласна з ними йти на край світа. Вот это люди, которые я верю в те, що вони ж ото в державі наші щось змінить. От цих бандитів. А от Березенко наявний, аналогічний примір вам. І хто його видвигав? Це наш Порошенко, бандит такий же самий, який обіцяв, що в течение двох днів війна прикратиться. Зараз і не звісно, коли вона закінчиться, скільки людей погибло. А вони ось бачите, яку вибори устроїли собі. Гроші возять. Откуда в цього молодого Березенка, де він їх заробив? Я проробила вже пенсіонер. Тисячу заробила, мені тикнули як собаці костку і живи на чому хочеш. А в його столько грошей. грошей. Де він грошей набрав? Справедливість та це сама. Я вам низько, низько низько вклоняюся, що ви таке зробили. Спасибо вам большое. Я прямо хоч радость почувствувала позор президенту нашому. Спасибо вам за спасибо. спасибо вам большое, спасибо. спасибо, спасибо вам большое, что вы пришли, если бы если вы не пришли, вы распит, не, не поддержали, <связывается> мы бы этого не добились бы никогда. Так правильно, спасибо вам. Профсоюзно. Профсоюзно. Я, хлопцы, месяц в доме лежал, и Бог и бачил, что это произойдет после Майдана, все такое бардак. Вчера они были, вот тут кричали, это что, это что с Одессы, это не черновичане. я не зря. Умничали, все. да. Приходить не буду. Банда расползлась по всей Украине. Раз. Раз. Поддержка раз уже на выборах, потому раз, что на выборах будет очень жарко и по погоде, наверное, и Раз. раз, раз. Нес был. Никто. полиция не реагировала. Народ охранял машину в результате получили решение суда. Задержали четырех людей, которые 7 часов В машине уже найдены боевые патроны, оружие и ящик с конвертами по 400 литров. Машина, похоже, имеет отношение к СБУ. Обслуживается в парке СБУ. Государство. Это, там внутри машины был одноклассник Березина. Есть, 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 есть. Я не знаю, как найти стрим Орест, я тоже не понимаю. Подключите специалиста. Орест стрим это то, что люди стримят в Ютьюбе, в интернете, я не знаю, на Фейсбуке. Зайдите в ленту. Там полная лента, вся ну, ночь классная. Начиная со вчерашнего вечера. Зайдите в новостную ленту. Алло.